вами игроманчик и играем Demolition Derby 2. Это 9-я часть. Так. Музыку вырубаем. Вырубаем. Вот новая машина. И еще одна. И еще одна. Вот еще одна, еще. Так. Еще одна. Ну, короче, тут почти все новые некоторые. Так. Ну, ладно. Давай подключаем. Футбольное поле. 9 машин. И начинаем. У нас в этом видео будет 2 дерби и 1 гонка. Сейчас все получим. Не надо брать. Это молотом, здорово. Опа. Блин. Фиговое врезание какое-то получилось. Так. Сейчас вы все получите. Офигели совсем. Ты вообще, блин. Да любите так это, помните? Это будет Виктор тоже. И Брейк. Бот вообще не бить. Именно на стороне. Но сами по себе бот не на стороне. Вот это вот идет. Не надо. Сейчас получил. По заслугам. Сейчас так немножко блестит. Вот это вот можете писать комментарии в следующем видео. Если комментариев не будет, то я с вами буду расписывать. Это у нас активно комментариев вообще почти нет. Пишите комментарии. Поставьте видео, которые не нужны. Виктор просто свалился. Эмма. Ой-ой-ой. Не надо, дядя. Дядя, не надо. В этом видео не хочу поиграть. Я хочу наоборот выиграть. Малком. Держи. Получил леща. Джеймс. Остались Блейк, Джеймс. Коли Джеймс. Блейк просто смеется. Не просто смеется. Нет, смеется. Самая тупая смерть, которую я видел в Demolition Derby 2. Ой-ой-ой, Коля, а что такое? Второе дерби. Какую же машинку возьму? Какую машинку взять? Подписчики. Давайте я возьму вот. Давайте автобус. Так. Канал.
9 машин и вперед. Покажем этим дохлякам. Дохлякам мы покажем всем, которые думают, что они крутые, а они на самом деле тупые. Вот, 9 дохляков. Еще 2 здесь. Ущербно. Обнаглели. Блэк тупой. Нет, пожалуйста, ну куда ты? Выделяйте. Сейчас ненадолго паузу. Так, ребята, продолжаем. Дерби и сейчас мы разберемся с этими говнюками. Эмма тоже немного достаточно. Так и... Ну и Чарли. Нет. Хорошее время уехал. Очень хорошо. Блэк, на, Блэк. Вера Блэк обнюхать. Блэк. Подходящий имя для него. Ой, Чарли. Чарли, это сам виноват. Сам под колеса лезешь. Сдох очень тупо. Ё-моё, что это было? Самое такое повреждение, когда я буду, у меня было. Не было, а было. Было. Несу. Но. Джеймс, у тебя стекло разбито. Нет, это не я почти. Виктор, ты чё? Получай. Ты заслуживаешь, что ты больше всего. Смерть ты с Блэком Дрейком больше всего заслуживаешь. И Холли тоже. Дрейк. Дрейк просто. Вот. Джеймс, ты не офигел? Я больше тебя. Раза 2-3, наверное. Ты лезешь. Не твое дело лезть. Не вырос еще. Коль, ты тоже не вырос. Да я знаю. Так. Ой, Мэлком, а что такое? Сдох. Коли, бам! Пока. Коли, бам. Эмма, папа. Ладно, это Эмма, папа вообще не подходит. Минус Эмма просто. Просто минус Эмма. Эмма думала, что меня победит. Вот так. Просто перережет меня. Ну и наоборот вышло. Возьмем мы теперь вот эту машину, ребенок, и вот эту локацию. 9 машин, 3 круга. В этой гонке. Когда гонка закончится, видео. Что там вообще не видно? Я буду серьезно, потому что вот какие-то не может произойти. Что-то не обязательно ехать. Очень важно. Ну и такие вообще почти всегда такие. А некоторые умные. Но не сильно. У кого про это не это самое не еду. Ну пофиг. Он такие вообще не понимает. Один круг финальный остался. Финальный кружочек. Давайте Сауры проиграли. Ура! Молодец! Так, обратите внимание на них. Ага. Короче, на этом все.